Ви сей скільки було людей в групі вашій, і якщо ти можеш згадати, у ворога? 3 чоловіка по. Це з вашого боку було? Да. Угу. А з боку росіян? Со сторони російських солдат до 12 человек. Тобто це було 12 на 3? Да. Но Є такий момент, як... подготовительная серия перед тем, як виходити там на. на зону боевых действий за ноль, то есть и они, видать, попали под этот обстрел, потому что мы уже, когда их застали, уже были ранены. И они, видать, не ожидали, что такое будет, так как ну, в той зоне на тот момент очень сильно работал рэп, и было тяжело как-то поднять беспилотник для того, чтобы отсканировать ситуацию. И они, вот воспользовавшись таким моментом, просто начали выдвигаться. И по нашим данным, которые мы собрали, это был единственный перешейк, который через который можно было пройти и выполнить там определенную боевую задачу. И вот в этом перешейке мы с ними встретились, то есть влево мы не могли уйти, вправо мы не могли уйти, то есть нам надо было либо вперед, либо назад. Но э, так как нас было меньше и мы быстрее развернулись в боевой порядок и непосредственно приняли бой, быстрее среагировали, достали средства массового поражения, то бишь гранаты, начали закидывать гранатами, то у нас это было как нашим преимуществом. Вот, и вот это вот то, что нам дало преимущество в бою, и непосредственно после этого мы отошли назад. Мы не стали выполнять дальше боевую задачу, так как у нас были потери. И у нас было в группе принято то, что мы либо вот за одним идем до конца, либо погибаем все.